Доброе утро, друзья. Вы посмотрите. Открываю глаза, думаю, почему мне так мягенько спится? У меня тут у мамульки подушкой работает. Совсем уже нагрела девчонка. Да. О, красопета. Доброе утро, друзья. Всем хорошего дня от меня и мамульки. И лежит, и сидит, и стоит. Доброе утро. Я не знаю, как вставать. Ну, как вот это вставать? Если у меня здесь лапки. И так хорошо мурчит, прям убаюкивающе. Но надо же вставать. Мамусь, надо вставать. День начинается. Вот так вот. Девчонка себя стала вести. Спустя год нашей встречи. Эй, мама Сандра. Я вышла на улицу. Вы знаете, если честно, уже какое-то расстройство. Я понимаю, вот, что это осень, все. О, мамусь идет откуда-то. Привет, мамусь. Привет, Сюнти моя, ты где была? Ты на крыше была, да? Ты на крыше была. Привет. Я тут жалуюсь, да? Да, давай пожалуемся вместе. Давай. У нас вчера был очень сильный ветер. Такой прям ураганище, такой, ну, сильный. И мы еще с Сашей, когда утром ездили в магазин в машине, едем, и Саша говорит, после этого сильного ветра на деревьях не останется листвы. Вот я вышла. Во-первых, когда мы приехали с магазина, здесь летало все. Летало все, мои цветы летали, да. Нет, мамуся не летала, нет. Ну все, успокойся. Летало все. Мы собирали инструменты, мы собирали все коробки, ящики, ведра, все собирали, все летало. И вот, пожалуйста, последствия вчерашнего сильного ветра. Еще и вечером был сильный дождь, такой как бахнул по крыше. Посмотрите в прудик. Посмотрите, что в прудике. Да, мамусь. Нужно это все будет потом убирать. Вот, пожалуйста, как Саша и говорила, деревья без листвы. Теперь нужно подождать, когда это все просохнет, земля просохнет, и собрать всю эту листву. Вот последствия вчерашнего сильного ветра. До вчера еще все было красиво, а сегодня уже... Ой, и хризантему дождем раскидала. Ой-ой-ой, я все ждала, когда она зацветет. Посмотрите, какая. Я надеюсь, она не сломанная. Посмотрите, какая она должна быть красивая. У нее красивые такие вот цветочки. Это вот хризантемка зацвела, долго сидела тоже. Ой, как жалко, неужели ее сломала ветром? Я попробую. Так, посмотрите, что делает девушка. Девушка лезет ко мне на руки. Успокойся, попа. Так что вот так теперь у нас выглядит после ураганного ветра сильного наш сад. Жалко, хочется продлить вот это вот тепленькое время года. Вот все уже осень. Буквально недавно мы ездили в Суко, было 18 градусов солнышко, и 20 было недавно. Мы ходили раздеты, и все. И сегодня я уже одела вот весеннюю курточку. Ну что ж, здравствуй, у нас такая, осень. Да, мамусь?
Да, девчонка, скажи. Здравствуйте, всем доброе утро. Мы сегодня на подушке лежали, да? Мамусь, зови Свету завтракать. Скажи, Света, иди завтракать. Да, ну что ты скромно так зовешь? Скажи, Света, иди завтракать. Света идет. Чух-чух, чух-чух. Я же открыла, там сезон бабочек. С 36 на 4 перебраться. Как ты думаешь? Да, вот Света пришла, и мы сейчас будем завтракать. Привет. Мамусик. А что вы сегодня такая молчаливая девушка-то, а? Скажи, холодно на улице, потому и молчим. Солнышко вышло. Ой, как хорошо. А я сейчас займусь цветами. Нужно их собрать в кучку. Развалила их ветром сильным. Эта хризантемка тоже зацвела. Ой, все повалило. Солнышко, солнышко, как хорошо. И скинула мои цветы. Сейчас буду их пересаживать. Обработаю фитофермом и занесу домой. Все уже. Ой, все это тоже вывалило здесь. Ой, как тут все летало. А я сейчас займусь цветочками. Буду их спасать. И заберу домой уже. Все. Летний сезон закрытый. Тепленький, я имею в виду, сезон закрытый. И все будет дома стоять. Ой, за лето как алоэ разросся. Была маленькая веточка. Так, ну что? Да, нужно здесь все прибрать. Я говорила, мы вчера ездили в магазин с Сашей и купили вот такие вот петли и краску белую с кисточкой для того, чтобы закончить работу над жалюзи. Так хочется уже увидеть, конечно, результаты. Вообще, конечно, очень хочется, чтобы уже и вторые жалюзи были готовы, и висело все это уже на окна, и было очень красиво. Рыжулькин покушал. У нас, солнышко скрылось. Рыжуль накушался, зайчик мой. Ты мой хороший, ты мой хороший. Вы видите, он даже стал себе давать гладить. Наш красавчик, наш Рыжулечка уже стал привыкать к нам. Рыжулик, какой же ты красавчик. Вот, даже дает себя погладить. И Кутузов стал себя давать гладить. Да, красотулечка. Рыжик дружит. Так, постепенно клиенты нашего кафе сходятся. Помочка, Рыжий поел. Теперь красавчик Кутузик стоит. Тут такой красавчик. Но все стали мне давать уже их гладить. Все ко мне привыкли. Все. Это у нас получается обед. Обед. I'm walking through a land of peace and harmony. Come take me by the hand and join my fantasy. This dream has just begun. Come on and sing with me. I know a certain song, a certain melody goes la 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 la. The magic melody goes la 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 la. Come on and sing with me, just la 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 la. Oh, music is the key, just la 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 la. So it will set you free. La la la. And not that what it seems. I'm sure my mind is free like Lucy in the sky. We just go on and fly away up high until the day is gone. Just go to Holland to watch your heart unleash to see you can go wrong. Inside a land of dreams, fly to the sun, across the Milky Way and sing our favorite song. A rainbow shines the way. La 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 la.
Ой, у меня нет слов. Вы посмотрите, какая красота. Саша, ну ты же молодец, а? Ну молодец какой ты. Да. Вот так вот, да, вы посмотрите. Мы снимали несколько видео подряд, как Саша делал эти жалюзи. Какая это кропотливая работа. Сколько нужно было сделать для того, чтобы вот эти вот жалюзи у нас наконец-то получились. А вот в таком виде. Какая красота. Саша, ты молодец. Скажи, что осталось еще сделать, Саша? Осталось купить петли, повесить на петли и на окно повесить. А, покрасить. И Будем же покрасить. красить, да. Ну, Мы покрасить. решили, что будем красить в белый цвет. Вот это вот жалюзи, это на одно окно. Какой ты молодец, Саша. Дайте поцелуй за это. Процесс поцелуя у нас был со стороны. Вот так вот. Это вот такая кропотливая, большая работа. И как это все сделано гладко, красиво. Саша сам рассчитывал, все это подбирал по размеру, выпиливал, вытачивал. Я не знаю, тут все делал. Но вы видели все это в предыдущих видео. Вот такие. У нас еще получается, еще точно такие же нужно сделать на другое. На другое. Всего ничего. Пока что Так что- второе, чтобы в одной комнате было однообразно. Да, да. Вот такая у нас теперь красота. Интересный сегодня денечек. То солнце, то не солнце, то холодно. Саша продолжает заниматься жалюзи. Решил, ты что сейчас будешь делать? Эти штучки? Петли буду вырезать. Петли будет врезать Саша туда, чтобы скрепить потом между собой вот эти вот по две половинки. А я занялась уборкой. Здесь у нас на площадке после этого ветра все нанесло, листву нанесло, там листву нанесло. И занимаюсь пересадкой цветочков, буду заносить их домой. Здесь у меня мало земли оказалось, я посадила пока временно все в один горшок. Вот такая у меня композиция получилась. Ну это до весны. Сейчас все помою, все это сделаю и занесу это все цветочки домой. Уже все, закрываем. Саша, закрываем же мы сезон. Нет, еще будем работать. Саша говорит, еще будем работать. Конечно, работы еще много. В саду, да, работы немерено, как Саша говорит. И в саду потом будет уборка, и листвы уборка, и обрезка. И здесь у меня тоже будет уборка. Все будем готовить к зиме. Ой, сколько от листвы. Короче, только успеваю работать. О, теперь солнышко опять вышло. Еще надо с хризантемой моей подвязать. Короче, работы. Что-то уже сил ни на что не хватает. Столько листвы. Гребешь, она все равно попадает потихонечку. Знаете, как вот зимой снежок такой приятный, такой снежок. Не-не-не, это неприятно. Это мы просто уже с Сашей устали. Саша занимается жалюзи. Я выгребаю листву. Сейчас полезу вот под качелю. Ой, что-то я уже как-то устала. Но эта работа приятная. Очень приятная. У нас сейчас такая обстановка. Потихонечку делаются дела. Я здесь убираюсь. Саша чего-то сейчас будет делать. Вот когда он закончит жалюзи, тогда можно будет здесь прибраться. И солома уйдет, когда я буду пересаживать клубнику и ее на зиму покрывать этой соломой. Укрывать, вернее, внизу. И кое-какие свои посадки тоже закрою этой соломой. Солома у нас уйдет. То есть здесь площадка тоже вся будет чистенькая и красивая. Все берется на зиму. Так, ну что, Саша, пристройки. Саш, я тут уже начала рассказывать, а я ж не знаю, что ты будешь делать. Расскажи сам. Сейчас буду петли вырезать. Что буду? Петли будешь, да? Саша наметил, где будут эти петли. И что нужно, выемку сделать, чтобы Да. петли туда утопились. Да, углубить, чтобы они не торчали поверх вот этих деревяшек. Саша будет сейчас это все делать, мастерить. Я решила, что, наверное, я уже поубираю мои вот эти фигурки ангелов, зайчиков, собачек, потому что, в принципе, уже такая погода будет, ну не знаю, осень с плавным переходом в зиму.
И, наверное, я уже беру. А фонарики я оставлю. Все равно они уже все, в принципе, некачественные. В смысле, уже наполовину горят. Пускай светят, насколько их хватит. Так, и что? Ураганом разбросала мою эту красивую люстру. Ой-ой-ой, даже какой, посмотрите, даже разломала эти штучки, валяются отдельно. Так, и мой красивый виноград. Все, стоял красивый и весь осыпался от ветра. Тоже здесь нужно убирать. И вот, пожалуйста, вылез мой забор. Вернее, наш с соседями забор. Старенький шифер. Вот как быстро ветер сделал свои дела. И гибискус не успел весь отцвести. Не знаю, скорее всего, наверное, уже замерзнет. Посмотрим. Это дело такое, я вообще удивляюсь, что ноябрь месяц, а у меня еще гибискус цветет. Так, ну что, сейчас собрать эти фонарики, люстру, и буду, наверное, убирать все-таки горшки, статуйки свои вот эти вот красивые. Закрывать буду потихонечку сезон. Ой, как быстро время летит. Почему оно так быстро летит? Обрезать еще вот хризантемы надо, синтегринки эти тоже вот уже. Хотя вот мультифлора одна единственная у меня, по-моему, она только выжила, она только сейчас цветет. Так, Саша жужжит. Я уже убираю поливочный шланг. Немножко сейчас, ой, вот еще работа, надо с прудика всю эту листву вытянуть, и все уже, ой, да, вот такая вот сейчас пора, когда нужно прибраться и красивенько встречать зиму. Как же было хорошо летом, да и весной тоже было красиво, и осенью красиво, и зимой будет красиво. Короче, чего-то я начала плаксить. Не-не-не, все хорошо. Убираем красавчиков. Так, жалко. Ну что ж делать? До следующей весны. Пока сюда сейчас их все снесу. Так, что у меня еще? Зайцы. Зайчик. Ой, он такой бетонный, тяжелый. Ой-ой-ой. Так.
А вот это вот зайчик, он гипсовый. Мне пришлось его покрывать большим количеством лака. И то, видите, что надо опять будет покрывать лаком. Видно, в этом месте плохо я его покрыла. Не, нам надо, чтобы такие фигурки подольше сохранились и послужили. Значит, весной я их опять покрою лаком. Так. Ну, а теперь буду заносить ангелов. Саша уже прикручивает к петли, да? Петли называются. Прикрутит петли, потом я не знаю, как вот это вот. Зашлифуем. Зашлифуешь наждачкой. И вот так вот здесь тоже. А я сношу свое богатство. Буду прятать в пристройку на зиму. Я вот не знаю, что делать с каменной розой. Я же ее в этом году первый раз посадила вообще с этими цветами. Оставлять их на улице, ну я домой же не могу в таких кашпо забрать. Интересно, выдержит она зиму или нет. Если кто выращивает каменную розу, пожалуйста, посоветуйте, что мне с ней делать. Наверное, вот так оставлять. Ой, я не знаю. Я только учусь. Сейчас соединила две половинки уже. Я сейчас покажу, как сзади соединенные. Вот так вот соединила. И сейчас делает остальные две штучки, соединяет. А мы с Бусинкой замерзли и пойдем домой погреемся. Сегодня уезжает, собирают вещи в чемодан. Ну и вот Буся тоже уезжает. Света, забираешь Бусю? Да, Бушоник, поедем, да? Нет, не хочешь? Бусь, не хочется. Но Буся себе уже чемодан присмотрела. Саша занес домой жалюзи, попробовать, как это все будет. Правильно? Да. Как Сашарик не накосячил, зря чего-нибудь. Не, у тебя все хорошо. Все хорошо. Ну и там будет же это, да? Или как оно будет? Держи. Ага. Все, я выключаю. Саша приложил. Проверяем, как оно будет выглядеть. Ой, вообще здорово, конечно. Молодец, Саша. Золотые руки. Вот. Мы приехали на вокзал, провожаем сестричку домой. Да. Мы за ней будем очень скучать. Но мы все-таки здорово провели время, да? Вот этот месяц был здоровский. Так что желаем сестричке счастливого пути. Спасибо вам, Да, счастливо оставаться. ну, до скорых встреч. Скучать, конечно, будем, но... Саша, что такой серьезно стоишь? Все хорошо. Все хорошо. Так, все, счастливо. Светочка, все будет хорошо, все счастливенько, все. Пока. Все, пока. Все, поехала сестричка, мы ее проводили. Будем очень скучать. А вам, дорогие друзья, хорошего вечера. До скорой встречи. Пока-пока.